Друзья, мы с вами поговорили о всей важности и необходимости подвижности, о том, сколько всего хорошего большой НИТ приносит в нашу жизнь и сколько всего плохого в ней появляется, если мы ведем невероятно пассивный образ жизни. М, Это, в общем-то, было и так очевидно, но теперь это все разложилось уже на на какую-то конкретику, кирпичики и так далее. И вы понимаете, да, что двигаться все-таки необходимо. Слайд, который сейчас перед вами, в общем-то, вы его видели то ли на первой, то ли на второй неделе, когда я рассказывал про метаболизм. Я думаю, что это была вторая неделя, когда мы рассматривали все слагаемые, и когда я объяснял, почему мы перестаем худеть и, в общем-то, что мы делаем дальше. Эта тема очень важная, и я не думаю, что вы ее глубоко поняли в начале пути, в начале физикла, но вот сейчас вы способны ее понять как нельзя лучше. Обратите внимание, первые строчки. Человек, естественно, живущий в неком весе, и человек, похудевший до этого веса, имеют различный уровень поддержки. У похудевшего он ниже. То есть, если мы берем двух мужчин, которые стали идентичными, но один жил и живет в весе 80 килограмм, другой был, я не знаю, 120, мучился от лишнего веса, похудел, стал весить 80 килограмм. Вот при всех прочих равных термическом эффекте, наличии спорта, схожего образа жизни, тот, который естественным образом живет в весе 80 килограмм, будет иметь уровень поддержки выше, чем тот, который похудел до этого веса. И давайте вспоминать, почему так. Если вы помните, есть теория set point, теория settling point. Set point все-таки несколько устаревшая, про то, что у каждого из нас есть а, некий уровень, к которому мы стремимся. Если мы его переходим, мы теряем аппетит и стремимся вернуться вот к этому состоянию равновесия. Но тотальная повальная эпидемия ожирения в мире говорит, что эта версия не совсем логична и точна. Она же говорит о том, что когда мы начинаем худеть, а, организм притормаживает этот процесс через регуляцию подвижности и через аппетит и стремится нас вернуть к этому состоянию. А вот это как раз мы наблюдаем сплошь и рядом. И опять же, есть теория settling point, которая гласит, что долгое время, проведенное в том или ином состоянии, все-таки смещает выше или ниже эту самую точку. Все-таки мы можем влиять, хотя и с разной степенью успеха. И, конечно, вверх в сторону равновесия, когда у нас полнота, она смещается куда как легче. А, И все-таки здесь играют значение многие факторы, да, от эпигенетики, то есть веса матери во время беременности, до того, закармливали ли нас, когда мы были ребенком, да, и заложенного количества жировых клеток, и до того, как давно мы отъелись и насколько сильно мы отъелись, да, и сколько в этом состоянии провели. И в образе жизни то же самое осознанная, неосознанная активность, ну, осознанная активность, да, неосознанную мы не можем регулировать, наличие спорта, все это на нее влияет. И, конечно, вниз она двигается трудно, и здесь мы можем тоже вспомнить самые разные аспекты, но, в общем-то, про них мы будем говорить сейчас. Еще раз напоминаю, у нас здесь проведено конкретное исследование, оно было на людях с разной степенью избыточного веса, то есть кто-то совсем с ожирением, кто-то с небольшим избыточным, кто-то, в общем-то, даже в рамках нормы. М, Но суть была такова, что при потере 10% веса обменные процессы снижались в среднем на 500 калорий. Понятно, что если человек изначально более худой и стройный, там, может быть, потеря была ниже, но все-таки, да, в целом за счет обменных процессов базовых, за счет базового обмена веществ, да, я напомню, базовый обмен – это мы в состоянии комы. Это вот работа внутренних органов, дыхание, обогрев окружающей среды, максимум моргания. э, Падает всего лишь на 80-100 калорий, то есть максимум 20%. И остальные 80% или 400 калорий из этих 500, они падают за счет НИТ, той самой подвижности. И, в общем-то, когда я это прочитал, мы стали внедрять шагомеры и стали наблюдать за людьми,
затем, как меняется их количество шагов, потому что количество шагов очень хорошо коррелирует с этим самым замедлением. И это случилось со многими из вас. Опять же, да, из буквально предыдущих слайдов вы уже в курсе, что люди реагируют не одинаково, но мы с вами говорили в целом о дефиците калорий. А все-таки потеря веса, то есть когда процент жира сильно упал, и сильно упал по сравнению с той самой точкой равновесия, все-таки здесь уже прослеживается куда более конкретная тенденция. Более того, я уже не помню, эти исследования или там еще была группа, ну, в общем, они изучали, да, что происходит с людьми, когда они дальше теряют 15% веса, 20% веса. И получается, что снижение остается таким же линейным, разве что базовый обмен уже почти не падает или падает, ну, вот прям незначительно, а НИТ продолжает снижаться, снижаться, снижаться и снижаться. Если вы помните, опять же, мои слова, которые то, что я рассказывал на первой, на второй неделе про... Нет, это была четвертая неделя, когда мы говорили о кардио, что много кардио, к примеру, осознанной тренировочной активности, сильно снижает НИТ. Не у всех, но у большинства людей перебор кардио в итоге начинает вычитаться. То, что они потратили за счет осознанного кардио, зачастую вычитается за счет их неосознанного снижения активности, тех самых шагов, сидения и лежания. То же самое с экстремально низкокалорийными диетами, когда мы не видим разницы между диетой в 400, 600 и 800 калорий. Да, такие диеты существуют. Это, как правило, жидкая безвкусная баланда. Вот, или человек просто не знает, ну, сколько калорий он пьет или ест. Все равно, да, и они почему-то теряют в одинаковом темпе, потому что те, у кого ниже, прям сильно запилена входящая энергия, их НИТ снижается сильнее. А, За счет чего? Человек не только меньше движется, но и совершает куда меньше микродвижений. Мы это уже обсудили, да, что у него даже количество мимических каких-то элементов снижается, жестикуляция снижается. А, Далее у него нарушается контроль аппетита. Человек, похудевший, не наедается. Это тоже очень интересный такой момент с тем, что если человек, естественно, живущий в каком-то весе, у него, в принципе, порядок с аппетитом, он чувствует, окей, вот я ем, вот я поел, вот я наелся. Человек, похудевший до этого веса, у него чувство насыщения не приходит. Оно приходит только когда он физически уже прям, ну вот на пределе. И опять же, да, это говорит о чем? О том, что существует тяга к возвращению в это исходное состояние, когда он, ну, скажем так, логически вам там неуютно и быть не хочется, но организму хочется вернуться именно туда, именно вот к тому состоянию более крупному. Ну, про аппетит, ладно, сейчас не будем, но снижение активности, оно есть. Из интересного, при возвращении к исходному весу или выше, что у нас обычно происходит, да, согласно статистике, человек там в течение года, как правило, отъедается обратно. Ну, если нету изменения привычек, человек отъедается обратно. Его базовый обмен веществ снова возвращается на прежний уровень. Его НИТ, его подвижность, она возвращается к базовому уровню. Его аппетит снова тоже возвращается к первоначальному уровню. Он мог быть нарушен изначально, но тем не менее, скорее всего, он будет не такой острый, а, как когда человек похудел. Поэтому это не очень хорошая новость, не очень хорошая новость, но, ребята, вот кто похудел сильно, да, кто не просто там пару килограммчиков или вообще вес остался почти на месте, просто там рекомпозиция. Это касается тех, кто просто сбросил много жира, или тех, кто в фитнес-форму пришел и пытается жить на очень низком проценте жира. Вот у вас, к сожалению, будут вот эти все штуки. Здесь ничего с этим особенно не поделаешь. Если вы намерены держаться в вашем весе, если вы намерены удерживать ваш результат, вам нужно не прекращать тренироваться, вам нужно оставлять шагомер,
Вам нужно искусственно поддерживать вашу высокую активность. М, Вся надежда на то, что, конечно же, мы надеемся, что это перейдет в привычку, и привычка уже будет вас как-то вести по жизни. Но все равно вам нужно, как это говорится, double check, перепроверять себя. И то же самое касается аппетита. То есть на аппетит полагаться вы сможете вряд ли. На интуитивное питание вы полагаться сможете вряд ли. Ну, по крайней мере, похудев до какого-то достойной фигуры, вы все равно уже логически понимаете, да, много вам еды или мало. Но если вы не считаете, вы начнете промахиваться все сильнее и сильнее и начнете откатывать к первоначальным величинам. Поэтому инструменты, которые я даю в физикле, я вам рекомендую не выключать никогда. То есть мы действительно говорим о смене образа жизни, о грамотном выборе продуктов, о осознанном выборе высокой активности, осознанном выборе тренинга, о том, чтобы всю жизнь держать режим. Ну, вы понимаете, с другой стороны, вы в курсе, да, что на уровне поддержки ваши калории вырастут, что вы можете питаться более вкусно, более разнообразно, но, возможно, вам все равно не будет хватать. И причина вот именно в этом, в адаптивном термогенезе. Ладно, не буду нагонять черных красок, но, скажем так, люди, привыкшие к спорту, к спортивной фигуре, скажем так, более или менее отточенной форме круглый год, в общем-то, почти все вот с этим сталкиваются, за исключением каких-то генетически предрасположенных к какой-то невероятной сухости. Итак, каковы затраты на различную активность? М, Вообще, с затратами на активность точно так же, как с затратами на тренинг. Очень большой бардак, очень большое расхождение в показателях. Опять же, да, нам по большому счету все равно до тех пор, пока мы видим изменения в замерах, до тех пор, пока мы видим изменения в вещах, в форме и так далее. Но мы же всегда пытаемся как-то оценить и посчитать. М, Все гаджеты, которые мы сейчас знаем, они довольно неплохо считают расстояние, энергозатраты они по-прежнему считают через формулы. Формулы эти несовершенны. Вот, к примеру, из исследований, то, что удалось найти, вы видите сначала оценку для расход калорий в час при ходьбе с различной скоростью. Ну, то есть разница здесь между ними большая, разница в 3 раза. От очень спокойной ходьбы до очень-очень быстрой почти бега, и затраты, соответственно, растут. Если вы посмотрите на строчку в другом исследовании, то можете сравнить, да, 1,6 километра, то есть 1 миля бегом 115 калорий, это же миля шагом 80 калорий. Ну, если мы посмотрим выше, самую первую строку, да, у нас было, что, соответственно, 1,6 километров преодолены за те же час, в другом исследовании затрачивали в 2 раза больше энергии. И, ну, честно говоря, я уже перестал удивляться вот этим расхождениям в исследованиях, потому что, видимо, все-таки исследуются разные люди, используется разная аппаратура, разные формулы подсчета. М, И, возможно, все они правы для разных людей. Вот также еще интересная была оценка, потому что в комментариях зашла речь о том, сколько сжигает поднятие по лестнице, спуск с нее. А, Примерно посчитали, что 11 этажей вверх, в частности, это было 180 примерно стандартных ступеней, у человека растратили 20 калорий. Соответственно, движение вниз всего лишь 9. Ну, прямо скажем, немного. Поэтому, знаете как, такое. Ну, окей, пойду по лестнице, заработаю себе на чупа-чупс. Нет, такого не будет. Но вот когда мы из этого делаем различные слагаемые, когда мы начинаем всегда выбирать лестницу, когда мы стараемся ходить просто как можно больше, когда мы при любой возможности берем и идем пешком вместо того, чтобы там проехать остановку 2 или 3, или мы видим, что у нас есть там лишние там 15-20 минут, выходим из дома пораньше, пешочком спокойно идем туда, куда нам надо, разговариваем по пути по телефону, я не знаю, или слушаем аудиокнигу. Это все те самые слагаемые, которые в итоге приводят к успеху в смысле НИТ. Итак, шаги. В общем-то, когда мы говорим о НИТ, кроме как к шагам, нам привязаться не к чему. Потому что, как вы понимаете, расходы все-таки от человека к человеку отличаются, и расходы вообще плохо считаются, но шаги, именно шаги, считаются хорошо. И современные гаджеты их все равно считают хорошо.
Что нам говорят исследования, которые оценивали шаги и их влияние на здоровье и на всякие риски? Когда речь шла именно об измерениях в шагах. На пожилых. Оценка рисков смертности от всех причин в течение 4 лет наблюдения. Вот эти риски помереть были намного ниже при 4400 шагах вместо 2700. Ну, тоже видите, да, разница, в принципе, в 1,5 раза, но и то мало, и уже значительная разница в смертности. Далее, все смертельные случаи от всех причин снижались вплоть до 7500 шагов в день. Далее уже влияния не было. Но это вот отдельно конкретное частное исследование на пожилых. Далее мне попался систематический обзор литературы, то есть тоже уже много исследований по всем группам населения, и вот там были такие интересные данные. А, увели- Каждый, Каждое увеличение на 2000 шагов в день уменьшает риск происшествий, связанных с сердечно-сосудистой системой, на 10%, вплоть до рубежа в 10 тысяч шагов. То есть свыше 10 тысяч шагов там уже особых улучшений не наблюдалось. И в частности, по людям с инсулинорезистентностью те же 2000 шагов в день каждый плюсом снижали риски на 8%. Ну, видите, немножко, да, разница между 10 и 8%. Обычно 10 тысяч шагов в литературе это считается как такой некий оптимум, грааль, то, к чему нужно стремиться, золотая середина, необходимый минимум. Вот, поэтому 10 тысяч или немножко выше – это оптимальная цель с точки зрения здоровья. И опять же, если мы говорим об удержании результатов, да, я тоже регулярно привожу эту статистику, вы ее еще услышите в конце физикла. Те, кто удерживает результаты, у них свыше 10 тысяч шагов. Насколько я помню, называлась цифра в средняя в 11 тысяч. Ну, в общем, промежуток между 10 и 12,5 тысячи шагами в день – это вот оптимум. Не только с точки зрения здоровья, но и с точки зрения удержания результатов в похудении. Выше уже начинается просто дополнительный расход калорий. Но и это, в общем-то, неплохо. Если у вас есть возможность ходить, ходите, тратьте дополнительные калории. Это сейчас вам идет в плюс. Возможно, в жизни дальше тоже идет в плюс. Мне также встречался расчет, и в общем-то, у меня эта математика билась, ну, лично по мне, что 10 тысяч шагов – это примерно 400-500 калорий. То есть 20 тысяч шагов насчитал, и может быть там от 800 до 1000 будет. Но может быть это для меня все-таки у меня довольно крупный организм. И здесь вы видите еще табличку, классификацию. Я уже не помню, откуда я ее выдрал. Она достаточно такая смелая. А, Ну, мы стремимся вот к этой самой середине. Активный образ жизни, то есть свыше 10 тысяч шагов в день или же 70 тысяч шагов в неделю. То есть бывают какие-то дни, когда мы там прошли немножко меньше, бывает, когда прошли немножко больше. Здесь то же самое, как и с нашими калориями, да, когда мы подсчитываем суточную калорийность, когда мы держим в уме недельную калорийность, вот с этими самыми днями голодными, да, чтобы набрать ее побольше. Понятно, да, что у вас какой-то день может быть меньше из-за погоды, из-за дел, какой-то день больше, потому что у вас выходной день, и вы поехали там на природу и много гуляете. А, Но, тем не менее, лучше попадать в цифры каждый день, чем пытаться нашагать 70 тысяч шагов за выходные. Если вы просто их нашагали за выходные в дополнение к вашим нормам, ну, тогда, наверное, получше. И еще одно, то, что связано с моей рекомендацией, которую я дал в самом начале недели, это касается лайфхака про физическую нагрузку после приема пищи. Как вы помните, рекомендация была 10 минут ходьбы, желательно в достаточно быстром интенсивном темпе. А, Физическая нагрузка после приема пищи почти в 2 раза снижает уровень глюкозы в крови, как у здоровых, так и у диабетиков. В исследовании были диабетики первого типа. Я напомню, что это те, которым инсулин у которых не выделяется, которым приходится его колоть. В общем-то, то же самое происходит и у диабетиков второго типа, когда диабет совсем запущен. Если первым, то есть физически здоровым людям, в общем-то, все равно, то вторым, у кого инсулинорезистентность или уже там метаболический синдром стоит диагноз, вот, или преддиабет, или диабет, нужно это брать на вооружение обязательно. Исследование со схожим дизайном на людях с сахарным диабетом второго типа, здесь цифру 2 я не успел поставить, забыл,
показала большую эффективность для контроля уровня глюкозы при протоколе 10 минут ходьбы после еды, чем, чем при общей рекомендации для людей ну, с этим диагнозом. Общая рекомендация звучит как просто ходить 30 минут в день, набирать 30 минут ходьбы в день. В общем, ходить после еды по 10 минут было эффективнее. И, естественно, это наиболее эффективно при приемах пищи с повышенным количеством углеводов. Я понимаю, что вы и так их избегаете или минимизируете, но все равно, да, берите на вооружение. В целом, для профилактики сахарного диабета второго типа быть маньяком ходьбы эффективнее, чем вести пассивный образ жизни, но ходить на тренировку. То есть конкретно в данном исследовании сравнивали группу, которая делала 17 тысяч шагов в день. Вы можете сравнить, да, вот с этой таблицей. То есть 17 тысяч шагов в день – это реально много, это уже очень активный образ жизни. И сравнивали с группой, у которых образ жизни был довольно пассивный, то есть 5000 шагов в день – это вот наш средний офисно-планктонский, но 1 час велосипеда в день присутствовал. И здесь вы снова можете вспомнить связь НИТ и мышечного синтеза, количество времени в неделю, которое реально уходит на тренировки. Короче говоря, разница была колоссальной, колоссальной. Поэтому вне зависимости от вашего состояния здоровья, лучше быть маньяком ходьбы, чем не быть маньяком ходьбы. Если у вас есть осложнения со здоровьем, то лучше им становиться. Особенно если у вас огромный избыточный вес, особенно если вы себе пока не можете позволить упражнения, особенно интенсивные упражнения, ходьба – это ваше все. Также я встречал рекомендации о том, что чем интенсивнее ходьба, тем лучше. Ну, не только с точки зрения растраты калорий, но и с точки зрения влияния на показатели, на анализы. Но я стал копать и раскопал, что это все, в общем-то, реклама достаточно коммерческого проекта по приложению на телефон, типа ходи каждые 10 минут, они оценивают скорость ходьбы. В общем, там не было серьезной научной базы, но, возможно, это действительно имеет такой смысл и значение. Фитнес-трекеры. Коротко. Ну, вы уже поняли, да, что подсчет шагов – это эффективная стратегия повышения активности. Фитнес-браслеты и другие устройства, они постепенно расширяют функционал, они уже пытаются отслеживать сон, они пытаются отслеживать расход калорий. Фитнес-трекер появился, который пытается определить количество съеденных человеком калорий и даже макронутриенты, но получается пока не очень хорошо. Почему-то он вполне, будучи надетым на огурец, в общем-то, тоже определяет там какую-то активность и все такое прочее. Но тем не менее, они действительно хорошо справляются с шагами. Расходы, как вы уже поняли, пытаются они посчитать, но получается не очень хорошо. Поэтому используйте это все как шагомеры. Из хороших новостей. Телефоны, на удивление, хорошо и не хуже браслетов справляются с подсчетом шагов. Вот было исследование, ну, наверное, оно не супер свежее, потому что там был телефон iPhone SE, но он оказался так же точен, как и браслет от Garmin. А Garmin – это серьезный бренд. Кстати говоря, вот именно в том исследовании был Samsung, не помню, какая модель телефон. Он справился чуть хуже, там был еще и другой браслет, который справился чуть хуже. Но все равно они были в очень-очень-очень приемлемых рамках. Ну и в шагах также, в принципе, как и с подсчетом калорий, да, нам важен тренд и возможность увеличить подвижность на какой-то процент, увеличить количество. Ну и учитывая, что фитнес-трекеры ничего вразумительного пока что не умеют, возможно, в будущем научатся, но пока что так. Вот. Рекомендую вам на них особо не тратиться и использовать телефоны, если вы, конечно, их еще не купили. Ну и в заключение, да, общие рекомендации по подъему НИТ. Используем любую возможность проявить активность. НИТ – это не только шаги. Это и уборка дома, это и стирка дома, это и спонтанная активность, это и какая-то активная игра, это игра с детьми, это прогулка с собакой, это танцы, это поход на дискотеку, это все, что только вы можете представить. Опять же, да, если нужно куда-то, оцениваем возможность добраться туда пешком, хотя бы частично. Максимально используем возможность переместиться из положения сидя в положение стоя.
Э, Я не знаю, конечно, в каких условиях вы работаете, но если вы работаете дома, уже существуют довольно интересные столы, которые продаются в Икее, которые, в общем-то, можно заказывать, а, которые меняют высоту. Я вот пока месяц пробыл в Голландии в гостях у ребят, сумел оценить эту фишку, я там оккупировал такой стол, и это, кстати говоря, очень удобно. То есть на него облокачиваешься как на барную стойку, и работать просто сказка. Также я видел, но не тестировал, мне прилетала реклама, это были, кажется, борковские дорожки для ходьбы, но очень компактная, то есть которую, по идее, можно положить как раз под такой стол и в течение рабочего дня, 8-часового, медленно брести. У еще одной женщины из мира фитнеса, Анастасия Зинченко, это из команды Мэна Хенсельманс. Тут, кстати говоря, где-то в тексте была ссылка на Зинченко 2016, это именно она. Девочка, ученый и спортсмен. Вот. Она занималась тем, что очень любила ходить, выбирала залы, где есть дорожка, на которую хорошо ставился ноутбук. И, например, она делала себе какой-то там скольки-то часовой рабочий день и одновременно просто медленно, спокойно шла по дорожке и поднимала свой нит. Это немножко экстремальненько, конечно, и это уже, возможно, перебор, но как сама идея, да, что ты целый день не сидишь, не киснешь, целый день в движении. Небольшом, скромном, но в движении. Хотя, кстати говоря, есть некоторые споры по поводу того, какое рабочее место лучше, стоя или сидя. То есть существует очень много аргументов в пользу стоя, но бывают некоторые и в пользу сидя. Я в них, честно говоря, не вдавался, но идея находиться стоя мне нравится. И из опыта тоже нравится. Замена лифта на лестницу. Не ради 20 калорий, но опять же, ради тех же самых шагов, которые и ради привычек. Все равно шаги по лестнице уже и нагрузка на сердечно-сосудистую систему, и возможность подышать. В общем, штука хорошая. Парковаться подальше, идти пешком, совершенно не стрессуя по этому поводу. Честно, когда я разобрал тему про НИТ и рассказал моим друзьям, потому что все равно большинство моих друзей, они хоть как-то, но в теме физикла, хоть как-то, но в теме похудения, спорта, стройности, все дружно перестали стрессовать по поводу того, где мы паркуемся. То есть, кто бы ни был за рулем, Краснодар, как и Москва, примерно по уровню парковок, да, то есть все, что только можно, все платное, все дешевое или бесплатное очень далеко. И я помню, как раньше было, ой, ну что ты так далеко припарковался, давай заедем, вот там, прямо возле входа встанем. Сейчас ни у кого этих идей не возникает. Чем дальше стали, тем больше прошли. Все замечательно. И это правда замечательно. И да, и заключение. Танцы и хорошая клубная ночь– это шикарный ник. С наркотиками или без. Ну, конечно, без. Мы говорим о том, что двигаться это всегда хорошо. То есть, если вы давненько не были на каком-то мероприятии, дискотеке и так далее, и все откладывали, можете считать это заданием от Physical. Если вы от этого кайфуете, если вы давно не двигались и хотите подвигаться, go, двигайтесь. Как тренировку не записывайте, но в общем нормально. Кстати говоря, опять же, да, у кого, может быть, кто-то давно хотел начать, да повода не было, там, пойти какие-то групповые занятия или на воскресный класс зумбы, или стеснялся и так далее. Окей, вот ваша возможность. Рассматривайте это как задание от физикала. Только не заменяйте этим другие тренировки. Вот это отличный способ дополнить. Хотя про зумбу это, конечно, уже тренировочная активность, целенаправленная активность. Но, опять же, да, если мы хоть как-то, хоть немного обобщим, все равно, все равно. Это все идет на пользу, на пользу, на пользу. Хотя сегодня, вот сегодня, честно говоря, мы с друзьями погибали на дорожке. А, ну, как мы вынуждены в клубе бегать на дорожке, мы ставим 4% уклон, чтобы дорожка хоть как-то изображала реальный бег и включала мышцы, да, потому что иначе это просто полотно. Тебе нужно едва ли всего лишь перебирать ногами, и она, в общем-то, делает большинство работы за тебя. Но тем не менее, это суммарно получилось 5 километров бега. И рядом со мной очень тучная девочка, она просто топтала эту дорожку, ну вот, и она куда-то шла минут 20 или 25. Но вопрос, да, дорогая, почему ты в зал не пришла пешком?
Краснодаре, блин, сегодня 27 градусов на улице было днем, но 23 вечером, прекрасный закат. Вот, и почему-то люди считают, что, ну вот, зал, да, я в зале хожу по дорожке. Да по улице ходи, по дорожке. Находи возможность, потому что то, что она там ходит по дорожке, никак не влияет на ее жизненные установки, никак не влияет на ее полезные привычки. Она бросит зал, скорее всего, как и большинство этих людей. У нее скоро закончится мотивация, и она останется таким же пассивным гражданином. А вот если бы она ходила, может быть, у нее стало бы одной привычкой больше, или, по крайней мере, она получила бы какое-то удовольствие от окружающей среды. Я надеюсь, что вы разделите со мной мои выводы. И, в общем, на этом тема НИТ для нас закончена.